Ну вот, значит, сейчас следующим шагом нужно зашпатлевать все швы. Вот видно, да, здесь я уже начала делать. Сейчас вот здесь внутри камина покажу вам. Это идет потолочек такой. Так вот, то есть вот эти вот все вот эти швы, это нужно все убрать. Убираем шпатлевочку. И все заделываем, чтобы было красиво, ровненько поверхность. Ну, конечно, может быть, и не нужно этого делать, потому что, ну, дальше я покажу, что я делаю с этой поверхностью. Так как это пенополистирол и он мягкий, да, я хотела бы его предотвратить от ударов вмятин. И в дальнейшем я буду его оклеивать. Это еще до того, как будут плиточки сделаны. Вот, нужно это все, пока я хочу подготовить вот поверхность, а дальше уже показывать буду, постепенно добавлять, где не хватает, допустим, вот шпаклевки. Заделать надо полностью все. Ну, я не знаю, может быть, просто я так люблю доскональность такую, да, чтобы было предельно все аккуратненько. Вот. Как умею. Неудобно просто одной рукой снимать и шпатлевать. Конечно, когда две руки свободны, одной рукой придерживаю камин, потому что он очень легкий и шатается. Вот, ну ничего, справимся. Сам процесс мне... Я, конечно, понимаю, что это очень большой объем работы, но мне это так нравится. Я так мечтала себе сделать камин. Вот, поэтому вся эта работа мне в радость. Так, дальше. Вот здесь вот внизу, так как у меня не хватило немножко плиты, то пришлось вот нарастить вот эти 3 сантиметрика. Так, и сейчас, в общем, все эти вот дырочки, все отверстия я зашпатлюю. Потом покажу, что получилось. Ну вот, уже зашпатлевала я все неровности какие-то. Так, вот они все уже зашпатлеваны у меня. Сейчас я жду, когда шпатлевочка подсохнет. Все места и торцы тоже все сделала. Так, на это у меня ушло очень мало времени, так как у меня здесь не такие уже не проблемные, да, скажем так. Сразу изначально я думала, вот этот выступ, видите, он здесь у меня идет такой немножко, ну, где-то, наверное, миллиметров 5, да, выступает. Но решила не трогать, так как потом я буду выкладывать сюда кирпичики. То есть они вот так вот будут здесь расположены. И оно как бы будет задерживать, чтобы они, ну, ровнее уложить. Ну, возможно, я потом передумаю и это все уберу. Но пока остается так. Вот. Ну, а сейчас я продолжу запиливать плиточки, потому что у меня их очень много. Их нужно сделать все. Потом, когда я закончу, я их посчитаю и оглашу вам количество, которое пришлось обработать. Вот, сейчас я покажу вам, как я делаю эти кирпичики. Значит, вот нарезала целую коробку вот таких вот заготовок. Это идет подложка под ламинат. Она продается в листах. Нарезала я, значит, все, вот очень много получилось. Я не считала количество этих кирпичиков. Значит, размеры у них 13 сантиметров на 7. Значит, их была полная коробка. Далее, сейчас я покажу, что я с ними делаю. Значит, вот такая у меня пилочка для ногтей, да? Все вы знаете. Значит, прежде всего я беру, чтобы было немножечко быстрее, складываю 3 штучки
между собой. Вот так сложила, чтобы уголочек был ровненький. И начинаю запиливать, скруглять все вот эти кирпичики. Нужно сделать так, чтобы... Ну, мне просто хочется, чтобы это было больше похоже на такой, знаете, кирпич. Не захотела я почему-то с прямыми углами, захотелось именно придать форму, чтобы оно смотрелось более натурально. Значит, вот, видите, получается вот такой вот скругленный уголок. И так я их делаю все. Вот у меня уже подготовленная стопочка. Видно, да? Они все идут со скругленными уголками. Далее, тут уже нужно делать дальше по одной штучке. Начинаю запиливать вот эти вот острые все края. Вот таким образом. Видно, да, вам? Видите, оно получается тоненькое. То есть, и край уже более мягкий, скругленный. Вот я вчера домой, когда уезжала с работы, взяла этих заготовок. И пришлось вечером поработать дома. Я постараюсь долго не занимать. На одном покажу примере, как оно в итоге получается. То есть вот он гладенький получается край. Еще та коробочка, которую я вам показывала, мне ее еще предстоит все сделать. Очень советую подстилать что-нибудь. Делаю, конечно, я это не над столом, а делаю на коленях, потому что мне так удобнее. Стелю отрез ткани, потом какую-то или крышку, может быть, у вас какой-то поднос есть. Ну, я в данном случае использовала крышку от обувной коробки, чтобы оно было углубление, да, чтобы не так оно все это рассыпалось. Дома я работаю над подносом, то есть я в него тоже постелила бумагу. Вот, и все это дело обрабатываю. Руки, конечно, очень болят. И привычки, это вот эти вот части все на руках. Оно, конечно, мышцы эти все очень в постоянном напряжении. Во-первых, держать их, во-вторых, это стереть. Ну, в итоге получается вот такая плиточка. Видно, да? Так, вот. И таким образом, сейчас покажу вчера, сколько я сделала. Вот оно пакет. Пока еще здесь, конечно, не все. Нужно еще все сделать то, что в коробке осталось. Но их уже довольно-таки у меня большое количество. Вот. Это все я сделала вчера дома вечером. Ну и сегодня вот сейчас пришла на работу и тоже продолжила это все делать. Работа, конечно, такая кропотливая. На нее нужно время, нужны силы. Ну и, конечно же, ваше желание. Надеюсь, что, ну, когда я уже это все, конечно, закончу, я покажу дальше, что я делаю. Надеюсь, вам будет интересно. Ну вот, следующим этапом будет оклеивание поверхности камина. Я оклеиваю, вот купила упаковку вот такой обычной серой потребительской бумаги. Ее я рву на кусочки. Так. И разведенным клеем ПВА. Сначала я, немножко водой развела, потому что он у меня очень был густой, поэтому пришлось развести. Значит, наношу на поверхность. Затем прикладываю вот эти кусочки и снова это все дело заглаживаю клеем этой же кистью.
И вот таким образом я буду покрывать полностью всю поверхность камина. Для чего я это делаю, объясню. Вот смотрите, сам пенополистирол очень классно, конечно, с ним работать, он легко режется, то есть, да, никаких проблем. Но если, например, сильно надавить пальцем, то остаются следы. Видно, да, вот здесь вот я продавила пальцем. Если я клею бумагой, и после того, как он с клеем ПВА высохнет, появится такая небольшая как бы жесткость. И я так думаю, что будет, во-первых, это удобнее мне потом и плиточки клеить. Ну, в общем, я не буду вдаваться во все эти подробности, но вот такая почему-то мне пришла идея. Поэтому дальше уже я покажу, когда будет оклеен весь камин бумагой. Вот. Потом нужно будет дождаться, чтобы он просох. Ну, а дальше уже приступим к покраске. Ну вот, вчера я оклеила камин бумагой. За ночь это все дело подсохло. Вот такой вот результат. Издалека оно, конечно, не видно, но вот когда ближе, видно, да, что кусочками клеена бумагой. Вот, также я его оклеивала внутри. Так, вот здесь вот он внутри тоже весь оклеен. Так, тут только немножечко не подсохло, но ничего страшного, высохнет. Это не глобально. Так, закончила я, надеюсь, что хватит. Вот плитки сделала, которые я буду обклеивать. Видите, все края я скругляла. Конечно, хочу сказать, что такая работа нелегкая у меня была. Целая коробочка получилась плиточек. Сегодня я оклею камин плиточками. И потом покажу вам, что получилось. Вот такой камин получился. У меня, конечно, фасад уже весь оклеен, да, как вы видите. И с этой стороны он полностью оклеен. И с той стороны он уже оклеен у меня. Но вовнутрь у меня не хватило плиточек. Я-то думала, у меня их много, оказывается, не так уж и много. Ну, пока как бы для вида я вот так расположила пока плиточки. У меня, конечно, возникла идея одна, и, возможно, вот так по бокам и еще вверх я плиточками выложу. И внутри у меня там есть одна задумка, пока я не буду открывать в секрет, что у меня там будет, что бы мне хотелось там видеть. Ну и, наверное, боковушечки будут тоже зашиты плиточками. Ну, получается, мне еще надо их немножко потереть, сделать сами плиточки, чтобы завершить эту работу. Вот, ну сейчас, пока у меня плиточек в наличии уже нету, нужно покупать заново материал, резать его, нарезать сами плитки, обрабатывать их. Поэтому этим я уже займусь в другой день. А сейчас я хочу их уже начать менять цвет. То есть он будет не серый, камин будет белый. И сейчас я его буду оклеивать клеем ПВА. Вот купила белые салфеточки. Вот, и буду оклеивать сейчас все эти плиточки. Потом покажу, что получилось. Всем привет! Я обещала вам показать, что я придумала для камина. Это будет огонь. Вот такой вот. Я его уже вклеила. Угольки там будут, огоньки мерцать на угольках. Вот, попросила художника, преподавателя Алексея Горнякова, чтобы он мне сделал подрисовочку этого огня. Вот он любезно согласился мне помочь. Готовится сейчас к работе. Идет подготовительный процесс. Вот, и будет делать подрисовочку. Надеюсь, что у нас получится очень красивый огонь. Вот, оно уже как бы смотрится, но недостаточно хорошо еще. Вот. Потом покажу, что у нас получилось.
глаза прищуриваем, чтобы видеть в целом, или отходим на расстояние. Нужно создать ощущение огня в камине. Откуда вот прямо он горит. Хочется сделать такое ощущение, чтобы от огня расходился свет. Оставьте под видео, что вы думаете, как вам нравится, как у нас получается. Мне, например, очень даже нравится. Он действительно как будто бы живой огонь. Алексей, конечно, мастер своего дела. У нас учениками занимаемся вещицы. Учился многие годы. Даже где-то стены расписывал. Правда, больше дома, конечно, у себя. Пару есть стен только у себя. В 6-й школе и у заказчика тоже есть. Но сейчас я этим особо не занимаюсь. Сейчас больше учу учеников. Ученики, слава богу, поступают. И поступают именно туда, куда хотят. Потому что моя цель с учениками дать им удочку. То есть их научить, чтобы они пошли в плавание. У вас уникальная возможность понаблюдать за процессом работы. Я, если честно, я впервые за этим наблюдаю. Мне очень это интересно, очень нравится. Даже что-то какое-то новое для себя открываю. Даже не могла представить, что это делается так. Вот, поэтому, конечно, очень интересно. Что? Хочу сказать, что Алексей, конечно, по моим меркам, относительно быстро сделал эту подрисовку. Я даже не ожидала. Я думала, это будет длиться, как минимум несколько часов до глубокого вечера. Он такой молодец, вот что значит мастер, да? Мастер своего дела. Поэтому, конечно, да. Я в восторге. Молодец, Лёша. Маленькую кисточку выбираем, мы работаем средними кистями, сначала большой работали, сейчас уже работаем средними. Потом, может, еще маленькой пройдемся, посмотрим, какая задумка. Вот не знаю, может быть, я своему мужу предложила, что, может быть, дрова, говорю, положить перед камином. Не знаю, как ты, Алексей, считаешь, стоит положить дрова? Можно, почему бы не сюда. И здесь обязательно решеточку. Решетку, да, обязательно. Надо мне еще придумать, из чего сделать решетку. Поищу, может быть, в интернете какие-то идеи. Вот, конечно, не хочется просто из проволоки делать какую-то такую, знаете, топорную, чтобы она была вся кривая. Хочется красиво. Раз уже так начала делать камин, с профессионалом, художником тем более, то уже грех лепить, что попало. Хочется, конечно, сделать, чтобы это все было достойно, красиво.
чтобы мне было стыдно перед теми людьми, которые придут фотографироваться на фоне этого камина.